До войны я была обычным человеком, обычной девочкой ходила на работу. Я работала менеджером гостиничного комплекса. Вот. Была своя жизнь, были друзья, были путешествия, была работа, любимая работа. Вот. И не знаю, путешествия. Обожала путешествия, ездить куда-то в путешествия. Очень обожала ходить на наши, знаешь, море, наши пляжи. Обожаю Бердянск. Вот. А с наступлением войны тут резко оборвалось все. То есть все внимание переключилось на Донецкую область, Луганскую область. То есть, учитывая специфику работы, что я работала менеджером гостиницы, то мы видели поток этих беженцев. Потому что Бердянск был одним из первых городов, который принял на себя большой поток беженцев. Ну, вот это, в принципе весь Бердянск помнит. Помнишь, да, когда люди даже ночевали на улице, на пляжах спали, потому что, ну, то есть это Славянск, это Краматорск, я не ошиб, если я не ошибаюсь, это и Донецк выезжал а в основном из песок. Ну, то есть я видела тут тех людей, которые ехали, ну, грубо говоря, брали все, что необходимо, то есть то, что они могли увезти на своей машине или так вот, поэтому мы не смогли быть равнодушными, то есть и мы как-то пытались и помогать, то есть наш коллектив рабочий помогал, все входили в положение людей и, ну, то есть не по телевизору, не, а со слов беженцев мы уже знали о том, что что уже там происходит. Я сама из Донецкой области, вот и поэтому для меня получить информацию, что происходило там, не составляло, не составляло труда. То есть, это перв... одни уже в июле выезжали мои родственники, потому что это уже был захват Донецка, уже боевые действия в Донецке происходили, но они не были там повсеместно, а чагово проходили там, в том районе, в том районе. Вот. И так потихоньку-потихоньку. Ну, первые были добровольцы, которые уходили на фронт. Вот. И когда я первых мальчишек видела, просто в спортивных костюмах, без ничего. То есть это стоит перед тобой мальчишка, которому там 18-19 лет, он на нем спортивный костюм и автомат в руках. И, ну, ну, мне кажется, любой человек неравнодушен к этому становится. И вот первая помощь, то есть я помню, как в 2014, вот июнь 2014 года, это тогда, помните, Маринка, Карловка была, Безумно вообще не понимаешь, какая форма нужна, какие берцы, что лучше, что хуже, какие бронежилеты надо. Ну, то есть это страшно. То есть сейчас уже за три года то есть ты уже понимаешь, под какую местность какая форма нужна, какие бронежилеты, какие потребности нужны. Тогда это было очень страшно, непонятно. То есть мы учились, мы учились на своих ошибках, много читали. То есть для меня никогда, ну, если бы мне, допустим, еще лет пять назад кто-то сказал, что ты будешь изучать классы бронежилета, да, то я бы никогда не поверила. Сейчас, конечно, уже изучаешь, смотришь, смотришь, следишь за новинками в мире. То есть, и, в принципе, и наша Украина, у нас очень много талантливых ребят, которые наша Украина сделала большой скачок в военной промышленности. Поэтому следишь за этим всем максимум, сколько волонтер может выдержать в отпуске, это, наверное, два дня. А потом он все равно залезет в Facebook, он позвонит своим по он еще кому-нибудь позвонит. Это, ну, нельзя, ну, человек не сможет уйти в отпуск, я честно говорю. Пытались, многие пытались. И из, наверное, там, тысячи моих знакомых ребят, да, там наших, то я знаю, что еще ни один не сидел больше двух дней. Вот. Но у нас на самом деле организация в Киеве, во Львове, в Днепропетровске, Одессе, Харьков, Славянская, Луганская область. То есть, ну, не знаю, мне кажется, цель, цель победа цель освободить. Вот у нас есть осередок славянский, где люди прошли и плен, прошли эти боевые действия, и смотря в их глаза и понимая, что там происходит, то, что люди пережили, то есть это хочется помогать. И ну, самое главное, ну, победа, вот, вот что объединяет. Очень хотелось бы акцентировать внимание на украинской, украинских диаспорах вообще во всем мире. Не только это Италия, ну, вот мы сотрудничаем с Германией, Италией, в Лондоне, в Канаде, в Америке, то есть это наши украинцы, наши украинцы. Было удивительно, знаете, когда в 2015-м звонит человек и говорит, здравствуйте, вы меня не знаете, а итальянский номер. Вот мы живем в Италии, мы бы хотели бы помогать вам, работать с вами. А потом в разговоре узнаю, что он в выходе из Приморска нашего. Ну, мне кажется, так вот и держимся на вот в этом всем. Вот таким патриотизме, искреннем патриотизме. направлений очень много. Направления это батальоны, ну, вот, Луганский прикордонный загин, Донецкий прикордонный загин. Загін морської охорони, 23-й Загін морської охорони, 93-я бригада, там выборочно ми допомагали, Там багато можна називати, да, практично всі батальйони, які існують, существуют... Везде по чуть-чуть. Да? да, везде по чуть-чуть. ми вообще волонтеры першей линии обороны. Если мы помогаем тех, на передовій, Есть и социальный проект. Существует у нас в городе Бердянске громадская организация «Дотинство в Долонях». Мы тоже помогаем, пытаемся, всячески пытаемся оказать помощь, чтобы они могли выехать и помочь мирному населению. Если нужна помощь для беженцев, здесь то тоже помогаем. Это и госпитали. И реабилитационные центры. То есть, ну, если есть возможность, то помогаем всем. Такого нет, чтобы мы выбирали кого-то. Вот вы хорош... Все свои. За три года, вот, первое, когда была потребность в бронежилетах, фонд миротворца изготовил полторы тысячи бронежилетов и передал на фронт. Была потребность в бронировании машин, было, ну, там, это не только мы, это, скажем так, все патриоты, волонтеры, на самом деле это мы логисты, мы менеджеры, мы знаем, мы на данный момент мы знаем, что какая потребность есть на фронте, и мы просим у людей, и люди помогают. И я считаю, что искренне все-таки волонтеры – это те, кто помогают, а мы только как вот логисты, там, перевозчики перевозим, вот. И было изготовлено где-то, ну больше 20... Забронировано машин и передано на фронт. Очень много машин аккумулировали средства, собирали по всему миру и передавали на фронт. Вот. Сейчас все-таки благодаря, опять же, усилиям всего народа нашего, да, там, активных людей, громадских организаций, мы немножко выровняли работу Минобороны. И той потребности в ну, форме, которая была в 2014 году, уже такой нету. Она есть, но не, но не так, как в 2014. Ну, понимаете как, Минобороны – это та структура в государстве, которая… это та машина, которую очень тяжело запустить. Это такая махина большая, ее запустить очень сложно. А у нас в государстве реформы проходят, но они не так заметны. И на самом деле за три года вот, ну, все ну, вот волонтеры, вот, особенно те волонтеры, которые полевые волонтеры, вот, которые живут между тем и тем миром, на самом деле у нас сейчас существует два мира: это война и мирная территория. Да, вот. И мотаясь туда-сюда, вот между двумя этими мирами, люди устают очень сильно. Потому что каждый волонтер, каждый волонтер, он пропускает через себя это все. Он пропускает, что там потери там, ну, там война там стреляют то есть эту боль и приезжая сюда тоже что то, то есть что-то не проходит, что-то есть какие-то волнения в обществе. но ну, реформа это всегда очень тяжело и очень страшно вот. И э, человек который живя во всем этом он, ну, он устает. Я заметила единственную тенденцию очень часто вот, именно те активные волонтеры которые ездят на передовую начали сдавать здоровье сильно. Ну, хто допомагає, вони завжди допомагали. Вот. А на самом деле, немножко зараз вот, э, народ ще у нас немножко устав від війни. Устал. І устал. ми устали, але ну, всі устали. Ну, скажем так, ми не зупиняємось, наш главний девіз. І тому ми працюємо, тому що ми знаємо, що там потреби є. І хлопцям потрібна наша допомога. Когда приезжаешь туда, видишь глаза этих ребят, которые, ну, просто там, ну, я не знаю, там, частичку дома привозишь. Неважно, это будут бердянские волонтеры, киевские, там, львовские. Ребята там, которые на передовой находятся, они находятся в всей, всей Украине. Но, но когда они видят, что ты им привозишь вот эту частичку тепла, и они видят поддержку своего народа, это, мне кажется, самая главная поддержка для них. На этой войне мы очень много потеряли. Лично я много потеряла. Ну и много приобрела. Я приобрела очень много друзей, именно тех друзей, в которых я уже не сомневаюсь. Ну а вообще, ну, я, ну много. Это большой период времени. И каждая потеря, каждая утрата человека, это очень больно на самом деле. Я расскажу историю. Я когда-то ехала в Киеве в метро, и... Утром были плохие новости, у нас были потери, были раненые. И я вот ехала, такое вот настроение ужасное. И была компания ребят, им 15-14 лет. И они просто без того, без всего начали петь, танцевать, ну, как любят, да, у нас молодежь делать. Кто-то начал возмущаться, типа, что они там неправильно себя ведут. Там, А я сидела и, и думала о том, что мы, наверное, все правильно делаем. Наши дети ну, не видят этого. Вот. Я не считаю, что надо одеть траур в стране и сидеть в трауре. Мы так все пойдем, но ну, сойдем с ума. Все должно быть в меру. Ребята, которые стоят там на передовой, они знают, за что они стоят. Они стоят за нашу семью, за наши семьи, за наших детей, за наше майбутнее. И ну, я, не, ну, я, не, не, я не считаю, что нам нужно одеть траур и сидеть в трауре. Отдыхать тоже надо.